Уже в 2015 году на Женевском автомобильном салоне будет представлено новое поколение автомобиля Skoda Superb. Это уже четвертое поколение, которое перетерпело достаточно серьезные изменения, как в дизайне, так и в техническом оснащении автомобиля. Пока точно неизвестно, но возможно машина будет оснащена гибридной силовой установкой. В обновленном автомобиле Skoda Superb теперь большой багажник, удлиненная габаритная часть и высота.